Всем привет. Э, хочу вам топ э, две новые темы для вашего хайпера. Заходим в приложение темы, дорогие друзья, но перед началом... Э... Так, на э, э, человечек, э, и темы, и поставьте, поставьте лайки. Первый тема называется Баркинг в 13 Применяем этот стиль дизайн темы. Тема грузится, занимает 25-6 мегаватт, так неплохо, но для такой темы м, стоит и кастомизацию применить, дорогие друзья. Что я бы хотел сказать, э, но неплохой дизайн, вид э, неплохой. Э, видим, что уже настройки видим. Э, не, не видим м, что, э, настройки позже. Еще видим кастомизации рабочего стола, иконки от iOS, по-моему, от iPhone. И э, э, рабочие статусы, вот на рабочие три обои в виде э, озера или что. Дорогие друзья, но ну, стоит отметить, что э, вам понравится статус бар, тут кликабельный, по-моему, или как угодно, нет, виджет не кликабельный. Но вам понравится и бой в виде м -м -м, озера или что, какое-то море или что. Ну, что по консультации, и что, и он, э, что я делаю? А, это я не туда виджет тут, э, загрузил, но, дорогие друзья, не туда я делаю, но стоит заметить что подождите стоит заметить э, э, стиль э, настроек наших э, стиль э, стандартный ничего не изменилось э, стандартные настройки но столько заметить что столько э, ставок немножко измененные там что-то измененный статус барку немножко э, измененный что-то там изменены немножко статус бар что-то переризованное миненное Ну ладно, дорогие друзья смотрим следующую тему тема будет называться э, Вот такая вот э, тема уже знаем э, тема ради Спар э, э, или как это будет называться тема э, э, вот такая вот э, с спар э, Шпар Спар э, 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 или как это называется дорогие друзья 15-5 МБ так, что я бы сказал. Применяем, дорогие друзья, лайк. Like. Так, применяем, дорогие друзья. Дорогие друзья, тема очень э, неплохо применяется. И вам, дорогие друзья, стирка. Ну, видим, что рабочий стол сейчас нам покажет, что. Вы будете смотреть. Видим э, классические э, обои. Такие вот э, на рабочей столе неплохие. Тоже это напоминает, тут, по-моему, иконка Apple Store по напоминает, что-то дали. Это вот Google Pixel напоминает, дорогие друзья. Ну, тут на настройки, и обои такие вот неплохие, э, оранжевого цвета, или какие-то обои. Или еще, еще и обои, и такие вот, э, кли... еще и живые, по-моему, обои, такие и Тут обведено все, тут немножко там дезвонилка, уведомления. Тоже обведено красным цветом, дорогие друзья. Ну, обметить лайк и заходим настройки но стандартный вид настроек так, тоже ничего не поменялось стандартный дорогие но помните э, что столько не стандартный и, и статус бар и измененный тоже М -м. измененный статус бар но стоит отметить что вам понравится эти, эти две темы ладно, дорогие друзья кому было интересно две, две топовые темы на 2025 год зайдет кастомизация неплохая и там что-то стиль. Вы, дорогие друзья, будете вы рады и применяете. И кастомизация новая, и стиль, неплохой дизайн, я бы хотел сказать. Но м -м -м, кастомизация, и вам понравится. И тут здесь тоже э, объединено все, и тут очистка, э, которая обведена. И что-то тут объединено немножко. Тут тоже э, монтаж видите тут все это объединено Ну, ладно, кастомизация неплохая, но... Темы очень стильные и интересные, на любой курс, дорогие друзья-подписчики, применяйте темы и будете вы рады от таких вот крутых тем и веселых тем. Ладно, дорогие друзья, вам кастомизация понравится и эти темы вам также понравятся, на 2025 год зайдет кастомизация, стиль там настроек рабочего стола иконок, и рабочего стола иконки, там настройки, иконки, обои, настройки, и статус бар, шторка давления, там, и батарея, и там все другое, дорогие друзья. Я бы так лучше сказал, мы пробовать и на свой курс и скачать, дорогие друзья, на хайперс. Эээ... Ну, темы неплохие, но любой, вы применяете, каждый пробуйте себе. Если хотите, попробуйте, вам понравится. Дорогие, ставьте лайки и подписку порадуйте мне. Дорогие друзья, подпишитесь на меня, дорогие друзья, и поставьте лайк, дорогие друзья, кому было интересно. Дорогие друзья, ставьте лайки, снова увидимся на новых капкачах. Дорогие друзья, тема интересная, вам понравится, стиль и